Вот до рябчика сейчас метра 2,5. Сидит, терпит. Подойдем ближе. Ага. Полетел. Так, вот в этой луже сидело 2 черка. И один из них вот поймал его на лету. Да, тебя я поймал. Тебя, да. Стой, сейчас я тебя отпущу, сейчас. Да. Он испугался собаки и вылетел прямо на меня. Его на лету схватил. Да, такого красавца. Отпустить тебя? Давай. Сейчас. Подожди.
Так вот грибов в этом году. Все красавцы подосиновики. Ну вот так растут белые. Красавцы. Такие. Это уже старые. Это у нас подосиновички. Вот еще один беленький спрятался. Какой красавец. С него и начнем. Сегодня 7 октября. И встречается местами до сих пор такое вот количество шишек. Норма кого-то нашла.